«Но хвалящийся хвалит тем, что разумеет и знает меня, и вот только это благоугодно мне говорит Господь». «Сегодня то, что вы будете видеть, что вы будете слышать, все это я буду говорить от имени Господа, то есть не я делаю, не мы делаем, делает Господь». Записано в 13 главе ОСИИ два стиха «Но я Господь Бог твой от земли Египетской, и ты не должен знать другого Бога, кроме меня». І не Спасителя крові мене, я признав тебе в пустині, в землі жаржущі. Я другий раз у Мексиці, я перший раз. І першого разу моє серце затрепітало, коли я побачив, говорив переді мною брат, побачив низькість цього населення. Але Господь знайшов там. Багатьох Він знайшов саме через. Служіння слов'ян через служіння других націй, які працюють там. І один цікавий момент був підмічений на початку. Чому саме слов'яни? Тому що ми присікаємо були там, в Союзі, не один раз. І ми розуміємо низькість положення людей. І наше серце затрагується. Міли, чому Слов'яні Господь веде сюди? Для того, щоб ви побачили, що слов'янський народ в Америці не тільки для того, щоб пережити після наше життя після тих труднощів, а для того, щоб показати нам інші народи, і ми в цих народах будемо прийняти в Мексику, для євреїв і так далі. Дякую. является федеральной 31 республиканских штабных дистриктов. В основном предки мексиканцев – это индейские племена и племена майя, которые занимают большой процент популяции. Над этой страной, как черная туча, висит прошлое предка, И до этих пор Прогрессивно развиваются чародейство, оккультизм, волшебство. Бедность и нищета и различные болезни давят на сущность этой нации. Народ просто тяготит под проклятием прошлого и настоящего. Вступая на пределы Мексики, чувствуется нужда людей. крик истории, не так о материальной, но о духовной помощи. спасения, спасения в новом и светлом начале, которое только может победить им, Иисус Христос. Вовремя уставшего народа, услышим Господом, и именно потому мы трудимся в пределах мира, как посланники Слова Божьего, и делаем то, что делал Иисус.

Aleluia! Благодарим. День второй и день третий. Мы верим, это начало, когда Бог открывает. Никто не может закрыть дверь. И сегодня у нас первая миссионерская конференция по Мексике. Вы знаете, у Господа есть много номеров. Мы не смогли сегодня все вместить. Наша деловая часть подходит к заключению. Все братья, которые могли бы поучаствовать, пусть Бог благословит. Надеемся, что Бог благословит и устроит лучшее и более благотворно будет, когда-то мечтаем, чтобы это была большая, большая конференция, может, на целый день, чтобы все могли приехать, расположиться, отдохнуть. Мы понимаем, что в этом городе есть церквя, где у нас назначены собрания, и мы также хотим посетить их служение, поддержать вас, побыть, послушать, побыть благословением. Так что эту часть официально мы объявляем закрытую конференцией первой миссионерской конференции по миссии, а по Мексике. А сейчас настроимся на слово на проповеди. Пожалуйста, брат Сергей, мы просим один из пострей этого города.